Ты! А ну уйди оттуда! Тебе запрещено подниматься на борт. Извините, никак не мог удержаться. Стоп. Как тебя зовут? Смит. Или Смити, если угодно. Зачем вы прибыли в Порт-Роял, мистер Смит? Только не лги. Ну что ж, я признаюсь. Я намерен реквизировать корабль, набрать людей на Тартуге, чтобы вершить разбой на потребуемой черной душе. Я же сказал не лгать. Кажется, он и не лжет. Будь это правда, он бы нам не сказал. Только если бы не знал, что истине вы не поверите.